Парламент Грузії схвалив у першому читанні скандальний законопроект про іноагентів. У Тпілісі розпочалися масові акції протестів. Яка зараз ситуація в Грузії? Про це та більше ми поговоримо з Вахтангом Майсає, це експерт центру досліджень зовнішньополітичних досліджень з Грузії, доктор політичних наук, пане Вахтанге. Вітаємо вас. Вітаю, вітаю, пані Іно, вітаю, шановий так. є слава Україні, героям слава. Героям слава, тож напевно, давайте почнемо з того, що розкажіть більше нашим глядачам про цей законопроект, який називається про прозорість іноземного впливу. Але він більш відомий як закон про іноагентів. Його порівнюють із російським, називають його копією російською. Да, от власне що під ним криється, да і чому такий от ажіотаж власне він викликав у грузинів. Добре. Насчет этого законопроекта, который фактически немножко подменен, так сказать, изменено, так сказать, название, потому что оригинальный вариант это был закон о агентах влияния. Потом они, когда этот закон переименовали, закон о транспарентности или влиянии, так сказать, внешних влияний, так называется этот закон сейчас. Этот закон абсолютно чистый, так сказать, скопирован, чисто скопирован с с того закона, который был принят еще в России Путиным в 2022 году. Вот вчера мы с моими грузинскими коллегами, моими грузинскими журналистами специально делали контент-анализ вот этих двух документов. И оказалось, что абсолютно пять первых статей абсолютно совпадают с нынешним законодательством, законопроектом, который сейчас выставляет как правильно сказала госпожа Салмезура Зурабишвили, с российской мечтой. То есть это российская мечта, фактически место грузинской мечты несла этот законопроект. То есть по этому законодательству фактически значит, выставляются и специально значит, вырабатывается такой термин, как значит, сподвижники и значит, внешнее, внешнего влияния организации. То есть и там создается специальный реестр, которым, которым руководит юстиция, министерство юстиции. То есть, вы фактически делает этот реестр. И все абсолютно организации, которые получают финансовую помощь от иностранных доноров, больше чем 20% должны зарегистрироваться, насильственно даже зарегистрироваться, насильственным методом даже зарегистрироваться и иметь такой, значит, я бы сказал, интересное имя, как агенты влияния, то есть организации, так сказать, подвергающиеся иностранному влиянию. Вот тут такая, я бы сказал, сфера. И что самое главное, что им по этим законодательствам им будет ограничено некоторые виды деятельности, в том числе, например, под этот закон, законопроект, подпадают, прежде всего, представители СМИ, подпадают представители некоммерческой организации, аналитические центры и неправительственные организации. То есть, ну, фактически так получается, что даже я, вот, представитель академических кругов, профессор, могу, могу тоже подпадать под влиянием этого законопроекта, потому что, фактически, я тоже получаю финансовые гранты и получается, что я тоже являюсь агентов влияния. Хотя я агента влияния уже, меня уже зарегистрировал Роснадзор, Россия уже, уже меня официально, так сказать, зарегистрировали как агентом влияния, меня и господина Гелу Васадзе и Дмитрия Мунява. Это большая честь для нас, что Кремль, Кремль, нас, значит, фактически признал иностранными агентами. Кстати, могу сказать, что меня еще зачислили террористический, так сказать, список вместе с нашими легионерами. Примерно 100 человек, которые воюют как раз против расизма, вот с нашими соплеменниками, то есть этот список тоже существует. Так что вот так, вот так получается, что вот мы вот подпадаем вот этим, как говорится, заголовком. Я буду уже дважды агент иностранного влияния. Не знаю, у тебя сейчас чего, какого-то, какой страны, но это не важно. Вот так что это вот самая большая угроза, значит, демократии, то есть развития демократии в Грузии. Это свертывание Грузии с евро, европейской интеграцией. И абсолютно антиконституционный э, имеет э, значение. И антиконституционный имеет значение в том плане, что, как вы знаете, э, новая конституция Грузии, статья 78, прямо указывает, что все грузинские э, государственные структуры должны делать все, чтобы Грузия стала членом НАТО и Евросоюза. А именно, введя этот законопроект уже в ранге закона, закона получается, что Министерство юстиции будет абсолютно, как говорится, выступать как антиконституционный, как говорится, орган. То есть оно, он будет вести антиконституционную деятельность. Вот так интересно, вот такой подход получается. То есть, что самое интересное, де-факто, вот, если мы так можно сказать, этот в политическом контексте, этот закон абсолютно направлен против западных наших стратегических друзей, стратегических государств. Потому что оно не значит, называет конкретно, конкретно государство, как это, например, было зафиксировано в США в 1938 году, так называемый закон Фара. Как, каковы сейчас действуют именно во Франции, действуют, если не ошибаюсь, в Великобритании и так далее. Там прямо записано, например, что, например, те представители, которые получают от российских государственных структур или каких-то государственных, так сказать, российских финансовых, так сказать, они Подпадают под закон агентов влияния, то есть иностранных агентов влияния. Это абсолютно правда. Кстати, в Грузии с 2008 года действует закон об оккупации, и там прямо прописано, поэтому что Россия является врагом Грузии, оккупантом. И если, так сказать, в этом законопроекте было бы написано, что этот закон направлен против России, то это не противоречило даже законодательному и политическому, как говорится, по, -по, -по полю, І так сказати, основам нашої країни. пане Вахтанге, перша спроба ухвалити цей закон минулого року, 23-го, вона провалилася. Були так само мітинги, люди протестували і так далі. Зараз, коли парламент знову вніс законопроект, просто на що вони сподіваються, що на що вони сподівалися, що народ вже не буде так протестувати, і я не знаю. Тобто, навіщо вони вдруге це зробили, коли вони бачили, що народ не згоден із цим законопроектом. вот я бы сказал, очень хороший вопрос. Абсолютно спасибо за такой вопрос, потому что те, которые, так сказать, опять хотели сучить этот закон, извиняюсь, так, это за такой сленг, опять хотели опять возвратить, и чтобы опять законопроект закон, стал уже законом, они думали, что многие грузины уже покинули, так сказать, свою страну. Вы знаете, что Грузия очень сейчас очень э, трудная социально экономическая ситуация. И в течение одного года примерно, если ошибаюсь, 30 человек уже выехало за пределы Грузии. Это вот примерно, так сказать, число, может даже больше. Э, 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 скорее всего, на это тоже рассчитывали так называемые авторы этого законопроекта. Другое, с другой стороны, они думали, что как раз э, ситуация, как раз э, предвербана во время предвербанной кампании, никто не будет, так сказать, выступать против этого законодательства, потому что все устали от политических сказать, интриг, политической борьбы. Во-вторых, третьих, они рассчитывали, что часть так называемых грузинских евразиат, которые поддерживают, к сожалению, есть у нас в Грузии такие, я бы сказал, сподвижники, так сказать, с российского, с российского так сказать, политической линии, в политической линии, то есть они думают, что вот их поддержат вот те представители европейского, так сказать, части населения, и хотели их, не, чтобы они, так сказать, поддержали. Но, к сожалению, к сожалению, к счастью, они оказались абсолютно нейтральными. Я вот специально смотрел их, так сказать, социальные сети и так далее. Они абсолютно критически относятся к грузинской, ну, российской, русской мечте, потому что это, это та же самая русская мечта, фактически, аннулировал, ликвидировала. но это хорошо, как говорится, это позитивный момент, который сейчас делала грузинская или российская мечта, которая аннулировала пророссийскую партию АЛТИФО и евразийскую партию, и они очень злые, они очень, как говорится, разочарованные, практически не поддержали, то есть этих, так сказать, представителей этих властей, то есть, и третье, что самое интересное, они очень торопились, во-первых, торопились потому, что они хотят поднять по себе все, Потому что эти эти выборы парламентские выборы являются очень важными для Грузии. Это фактически это геополитические выборы, не внутриполитические, а геополитические выборы. И от этих выборов зависит многое, то есть зависит судьба Грузии и зависит то, насколько так сказать правящая Верхушка или правящая партия сможет так сказать сохранить свою власть. И это они хотят больше всего, потому что сам а они или формальный лидер партии Валентина прямо сказала, что главная цель грузинской мечты, мечты это фактически получить конституционное большинство. То есть 100 мест в парламенте и 150. То есть конституционное большинство. А уже по некоторым социологическим прогнозам уже оказывается, что грузинская мечта не может именно добиться этой цели. То есть максимум, что они могут сказать, получить это 30%. Это еще на сегодняшний день. Я думаю, что после того, как большие, как говорится, стихийные, так сказать, митинги и того, что Кузнецкая Мечта допустила, хорошо, давай, политическую большую ошибку, сейчас я думаю, что этот процент еще более уменьшился. Так что в этом контексте они хотят сохранить власть любыми, любыми средствами, поставить под контроль все неправительственные организации, которые будут делать мониторинг этих выборов. Они боятся международных наблюдателей и боятся абсолютно западных, абсолютно, так сказать, наших садийских друзей. Вчера вышло очень много, очень много, так сказать, протестующих людей. Примерно это можно было сказать от 230 тысяч человек. То есть уже критическая, я бы сказал, масса уже собралась. То есть они очень, так сказать, и сегодня, я думаю, что вот сегодня будет опять вечер, в 7 часов будет, в 7 вечера будет тоже, так сказать, большой митинг. Сегодня будут, я думаю, что в два раза больше. То есть соберется очень много абсолютно людей, особенно молодежь. Вот я имею, я вот сейчас нахожусь в Польше и имею прямой, так сказать, прямой контакт с моими студентами. Абсолютно все мои студенты абсолютно идут на этот митинг, потому что все они протестуют, потому что все они за западный образ жизни. И, как говорится, как говорил великий Остав Бендер, с нами Запад, у нас длинные руки. Так что у нас немного длинные руки, но у нас абсолютно, э, э, я бы сказал, много голов, много голов, которые нельзя даже посчитать поголовно. Ну и последнее питание Вахтанги, как вы думаете, этим, чем это все завершится? Тому, что Те, що ми бачимо зараз, те, що влада, попри це вона не відступає, люди з цим не миряться. Саломе з заявила, що вона накладе вето на проєкт, якщо його там ухвалять в другому читанні. Але тим не менше, як ви бачите вихід далі, як все буде відбуватися, і чи можливо буде таке, як ви заявили, що вже на парламентських виборах, які будуть в Грузії в жовтні в кінці цього року, все зміниться просто догори вниз. Ну, как все будет происходить, мне сейчас трудно прямо сказать или предсказать дальнейшие события. Но я думаю, что как раз этот закон опять закон проекта провалится, как это произошло в предыдущем году, в прошлом году. Извините, в предыдущий раз. Я думаю, что как раз то, что как говорится, уже вышло много людей, потому что фактически история повторяется. Вот много говорят, что история так и не может повториться, да, но история повторяется. Вот помните, день сурка. Я думаю, что как раз день Сурка для э, грузинских или расистов или российской мечты, по-моему, уже э, э, настает. Почему? Потому что как раз очень много людей вышло. Я думаю, что хотя они приняли этот законопроект в первом чтении, я ожидаю, что во втором чтении на следующей неделе они примут этот закон. Я думаю, что даже и даже, так сказать, в ППХ постараются еще в третьем чтении принять этот закон. Я думаю, что как раз грузинский народ и грузинская общественность не допустят этого, и они будут вынуждены повторить День Сурка. То есть это День Сурка для, как соломец Зарабишвили сказала, для российской мечты в Грузии. Дякую пане Вагданові, що долучилися до нашого ефіру, що все пояснили. Я ж нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Вахтанг Маєсея, це експерт центру зовнішньополітичних досліджень Грузії, доктор політичних наук. А я дякую за те, що ви обираєте РБК Україна і завжди залишайтеся із нами.